Всем привет! Сегодня опять выходной. Я выбрался в парк Красная Слобода, чтобы посозерцать природу весеннюю. Весна уже идет полным ходом. Ну и что-нибудь интересное приготовить. Этот парк я уже снимал. Он есть у меня на канале. Прошлым летом я его снимал. Место довольно интересное, спокойное, уютное. Сейчас вот иду, даже вовсю птицы щебечут, просто отлично, замечательно. Тут провели небольшую уборку, старые деревья попилили, которые были сухие и мешались. Вот так. Вы только послушайте, какое дивное трель, переливы птиц. Просто замечательно, вы просто вслушайтесь. Это очень красиво, очень классно. Я надеюсь, что место сохранилось, его не разрушили. Ох, тут хорошо пилили прям, если присмотреться. Это все, если сухие деревья, то даже не знаю. Но мне уже мало осталось, скоро я буду на месте и тогда включусь. Мне вот интересно, что это был за большой такой круг. Это, может быть, какой-то колодец был или что? Ну, похоже на колодец. Но размером он довольно большой. Что это было? И он не полностью круглый, а какие-то выступы, выемки. Ну, конечно, мусора здесь. Ну, молодцы, что порядок наводят. Минзеленстрой. Вот старые деревья пилят, все пытаются привести в божеский вид. Да, конечно, это место немножко разбомбили. Ну, естественно, когда люди отдыхают, тут мусор и все. Конечно, тут сейчас надо будет мне немножко навести порядок. И начну отдыхать, готовить и просто любоваться. Посмотрите, какая тут красота. Место тихое. Хоть и находится рядом Белорусская авиационная академия, но место довольно хорошая. Вот сама река Свислочь получается. Вот она плывет, течет своим чередом. А вот тут такой спуск. Не очень безопасный, но я надеюсь, что сумеем спуститься к нему, чтобы вам поближе показать всю красоту. Вот она. Ух. А летом тут все прям зелено. От зелени аж глаза сводит. Всего этого ничего не видно. Тут камыши, крапива. Вот все это красиво как. Главное, спокойно. Все, вот тут небо такое сейчас серое. Прям даже не верится. Ну вот, я немножко прибрался от мусора, восстановил, получается, типа мангал. В него собрал мусор, который я сожгу здесь с окрестностей сколько смог. Ну, скажу так, то что, конечно, чем удобна весна, тем, что много площади, много территории открыто. Поскольку летом, например, вот здесь вот, это все зарастает камышом просто непролазно. И уже ты так свободно не подберешься ни к мусору, ни к чему-то еще. Вот. Просто действительно, это... Я, конечно, понимаю, в большинстве своем люди очень некультурные. И, ну, тоже как-то, ну... Ты отдохнул, ну убери мусор. Если у тебя
какое-то там стекло забери с собой. Если пластик, самое банальное. Вот как сделай, как я. Вот все собери, там или жидкостью облей, или чем-то, и подожги, сожги. Это не требует каких-то сверхмыслительных способностей. Вот, солнышко только что выглянуло и осветило красотою эти места. Вон тоже люди ходят, отдыхают. Ой, хорошо, хорошее тут место. Парк Красная Слобода. Только жалко, что люди его похабят, как только можно, всеми доступными для них способами. Но хорошо, что есть такие люди, которые, ну и я, может быть, и другие, которые пытаются сделать этот мир чуточку лучше, чем он есть на самом деле. А я сейчас попью чай и буду сжигать мусор. Потихоньку разжигается мой костер, накрапывает легкий дождик, но при этом небо с такими синими полосами, легкие тучки, вот они сверху, красиво. Сегодня никаких кулинарных изысков не будет, будет просто бигбон, курица и соус сальса. Вот. Обжаренные сосиски на подсолнечном масле. Вот подсолнечное масло простое. Поджарю сосиски, сварю роллтон. Стащил я вот оттуда. Была обломанная ветка, она висела на дереве. Вот она, обрубил ее от лишних сучков, чтобы они не мешались. Потом, может быть, ее попилю, может нет. Вот, тут еще, ну, это вообще полугнилая колода. А костер, в общем, дрова сыроватые. Хорошо, что взял с собой угли и розжиг. Сейчас на этом жаре они будут сушиться. Нашел интересное приспособление, как говорится, подаренное природой. Вон в дереве, где рос сук, такое вот отверстие. Сюда вот так спокойно вставляется деревяшка. Чуть-чуть приколачивается. Ее спокойно можно рубить. Скоро буду собираться, пошел дождь. Вот, погода портится, небо заволокло. Ох, так классно, просто нереально. Пришли ребята, тут рыбу ловят, вообще просто супер. Вот, сосиски жарятся на углях в подкотельнике, роллтон заваривается, сейчас вкусняшку поем. Вот это настоящий классный отдых, реально. Йоу. Решил я перед уходом пожечь костер, немножко обсохнуть. Коленки чуть-чуть промокли. Вот, сижу. Много времени, честно, потратил, чтобы его разжечь, потому что прошел дождь и сильно потушил мои угли. Но у меня все получилось. И я наслаждаюсь результатом. Как с костром, знаете, так и в нашей жизни. Делай то, что нужно, и добьешься результата. Даже если не еда, но даже если ты все-таки не добился результата, у тебя будет удовлетворение от того, что ты сделал максимальное, чтобы его добиться. Ну все, время моего отдыха подошло к концу. Я хорошо у костра посидел, поел вкусняшки, полюбовался красивыми видами. Большое спасибо за просмотр. Если вам понравилось мое творчество, оцените его по достоинству. Также хочу еще сказать, что кроме основного YouTube канала, у меня еще есть группа в Одноклассниках, группа ВКонтакте, также Новые Горизонты подписано. Я есть на Яндекс.Дзене канал, есть на Яндекс.Дзене канал на Рутюбе, ну и, естественно, на Ютубе. Поэтому, если будет у вас такое желание, переходите, подписывайтесь, добавляйтесь в друзья. Будем общаться. Всем пока.